Доброе утро всем воскресного дня. Сегодня такое солнышко приятное. Я перед пробежкой готовлюсь пробежать сейчас здесь 10 километров перед учебой. Так что, думаю, сегодня будет бодрое утро. И всем того желаю. Когда у вас возникает импульс что-то сделать, и вы так: ай, ладно, сделаю завтра, пожалуйста, не откладывайте это для себя. Потому что жизнь, она одна, и цена она в моменте, в настоящем времени. И как у меня сейчас 10 километров пройдено.